Добрый день, мои уважаемые подписчики, зрители моего канала и мои друзья. Сегодня 27 июня, уже вечер. Целый день забота, беготня. Ездили по магазинам, закупили продуктов, работала в огороде, накормила своих домочадцев и села немножко поговорить с вами и поделиться с вами радостным событием. Погода сегодня очень жаркая. После обеда только чуть-чуть ветер начался, жара, дождей нет, все плохо. Хорошо, что дома у нас прохладно. А к вечеру становится дома тоже немножко душновато. Но открываем окна, спится нормально. Ночью все равно немножко плюс 18, плюс 19 градусов. Поэтому по вечерам выходим на прогулку с сестренкой. Где-то на полчасика. Спокойно прогуляемся, приходим домой, чай попьем и ложимся спать. Как хорошо, когда рядом с тобой родной человек. Я очень радуюсь, что она у меня приехала. Вспоминаем детство, родителей, как повыходили замуж. Про своих детей рассказываем, делимся, радуемся. Посмотрите, какая красота. Я очень люблю цветы, а этот цветок – королева всех цветов. Это роза. Сегодня, 27 июня, 42 года назад, я стала мамой. Родили мы своего первенца, девочку, назвали ее Розочкой. Эта роза загадочная, яркая, интересная. Богатые листочки, бутончики, есть даже шипы. Этот цветочек похож на мою розочку. Моя роза тоже такая же загадочная, интересная, яркая, целеустремленная, заботливая дочь, мама, жена. Возможно, скоро станет тещей. Нашего первенца Розой назвал мой муж. Он сказал: "Айда назовем Розой, ведь она родилась летом". И я согласилась. И мы ее не зря назвали. Она такая же красивая, умная, выдержанная, очень даже похожа на цветок розы. Такая же яркая, красивая, пробивная, не поддается паникам. Я ее родила 27 июня 1979 году в городе Фурманове Иванской области. Родилась она весом 3751 сантиметров. Выросла она в простой семье. Мы с мужем деревенские, простые люди. Закончила в Стерлибашеве среднюю школу и поступила в Стерлитамаке медучилищу. Пока сидела в декретном отпуске, получила высшее образование, училась на юриста. Работала она в городе Дудинке и регистратуре, и медсестрой. Работала еще в детской поликлинике старшей сестрой. Переехали на Рильск, работала в Роспотребнадзоре. По семейному обстоятельству они переехали в Краснодарский край. Построили дом, заселились в новый дом и стали счастливо жить. Конечно, очень было им тяжело, и зятю тяжело. Получил в производстве тяжелую травму. Розе пришлось очень тяжело, с 3 детьми и с больным мужем. И все равно ей ничего не мешало исполнить свою давнюю мечту, построить дом в Краснодарском крае и заселиться. Столько горя, столько трудностей она повидала. Я очень горжусь ею, что она не сломалась, не бросила мужа-инвалида, старалась строить дом, увезла семью. Ведь если это не она, а кто же может это все делать? И ее очень хорошо поддерживает ее муж, мой зять Андрей. Одна только все это делать Роза тоже не смогла бы. Нужны финансы,
нужны поддержки. И морально, и материально. Сейчас, слава богу, все у них хорошо. Я очень рада, что они заселились в дом. Каждый день смотрю ее ролики, радуюсь. Как она радуется каждому цветочку, каждому урожаю. С ними вместе радуюсь и я. Розиные любимые цветы – белые лилии. Зять Андрей об этом знает и каждый раз ей дарит белые лилии. А вот у меня лилия желтая. Очень красивая. Посмотрите, какая красота. Мне тоже хочется ей подарить красивый букет, но ее рядом нет. Ну, она мои ролики смотрит, и отдельно я ей отправляю свои достижения. Она со мной так же радуется, как я с ней. Посмотрите, какой букет шикарный, а запах обалденный. Это сортовая лилия. Мне хочется все эти цветы сорвать и подарить Розе. Но ее рядом со мной нет. Я думаю, что она, увидев этих цветочков, почувствует себя, как будто я эти цветы подарила ей. Я очень довольна, что мои дети заселились в новый дом, дом мечты, как они называют. У всех свои комнаты, красивая мебель, все со вкусом. Роза любит белый и серый цвет. А ко мне, когда приезжает, говорит, у тебя все по-деревенскому. Ну, я так привыкла. Я уже бабушка, 7-й десяток уже разменяла. Когда мы растили детей, таких красивых вещей не было, даже обоев не было толком. В городах были. И то, наверное, по великому блату. Я не знаю, где как, но у нас не было. Я радуюсь, что у них оформление классное, у Розы отличный вкус, дизайн. Что она делает, мне все нравится. Она мне все показывает. Я до роликов вижу, что она делает. Мы с ней разговариваем по телефону. Недолго, конечно, но 5-10 минут мы каждый день находим себе время. Разговариваем по видеозвонку. Очень удобно. Мне кажется, что я живу с детьми там. Все знаешь, все видишь, все слышишь. Роза очень любит цветы, огород. Ее хлебом даже не корми. Она из огорода не выходит. Она видит в растениях каждый день, насколько саженец вырос, сколько листочков распускаются, сколько бутончики появились. Радуется каждому урожаю. Я смотрела, как она копает картошку. Картошка, конечно, мелкая. Мы в это время не копаем. Но там можно 2 урожая сажать. Пусть радует, пусть кормит свою семью вкусно. Это прекрасно, когда все свое. Да, говорить легко, что все свое. Тоже говорят, все свое. За то, чтобы было все свое, знаете, сколько надо работать. Ладно, зимой работы нет. Кидаем снег. Но скотина все равно есть, но не у всех. С ранней весны начинаем копать землю. Сажаем. До этого покупаем семена, выращиваем и овощи, и цветочки, короче, все саженцы. Потом сажаем, поливаем, обрабатываем, окучиваем. Каждый день поливаем. А если сильная жара, то мы поливаем и утром, и вечером. Насчет уток, гусей, индюшат, кур. Кур тоже держим специально для яиц круглый год. Сколько зерна покупаем. Да еще отходы у нас остаются. А чтобы молока попить, например, козьего, кумыс пить, простоквашу кушать, сметану делать. Надо мне сено покупать,
надо мне овес покупать, и надо мне за ними ухаживать 2-3 раза. Кормить, поить. А сейчас у них маленькие у коз появились. Следить, что они своих детей кормят или не кормят. Бывает, иногда они от детей отказываются. Но мои пока не такие. Все равно я проверяю, что не доедают. Я вечером сцеживаю молоко и проверяю, чтобы у них вымя не опухло, чтобы молока не осталось. Вечером выхожу доить. Вот, пока все хорошо, они растут, маленькие бегают, нас радуют. Но у меня есть покупатели на девочек. У меня 2 девочки и 3 мальчика. Мальчиков я подарю, а на девочек у меня есть покупатели. Я не хочу много держать коз, мне козы нужны только для молока. У меня порода молочная. Бывают козы мясные, бывают козы мясно-молочные, бывают козы только молочные. У меня козы молочные. Они сильно не поправляются, они всегда бывают худыми. Что они едят, все идет на молоко. Козы, конечно, у меня хорошие. Да еще они ласковые, все меня понимают. Я на них не кричу, не ругаюсь. Они меня так понимают. Я говорю им и на татарском языке, и на русском языке, и они у меня все понимают. Особенно Маша. 2 маленькие пока дикие. А Маша, она звезда Ютуба, со всеми целуется. Особенно с моим братом Зяки. Брат Зяки пока с женой не приехали. Скоро у моего сына поминки. Они должны на поминки приехать. Пока маленьких козлят они не увидели. И приехать им еще пока некогда, потому что у них тоже там сад. Они занимаются там. Сделали в бане ремонт. Купаются. Брат с женой любят купаться, как я. Ой, когда они приезжают, вы знаете, как мы паримся. Брат вообще. Брат с женой сначала купаются, потом брат выходит, я иду, с Наиля женой паримся. Я с собой беру чай попьем, холодной водой обливаемся, болтаем, хохочем. Так нам интересно, и я всегда их жду. Если немножко останется молоко, скоро начну кумыс делать. Вот после бани кумыс, вот это да. Пьем утром парное молоко, козье молоко. Как вы нам писали, мои любимые подписчики, дали советы, что козье молоко полезно, что надо пить после дойки в течение 15 минут. Спасибо вам большое. Мы так делаем. Молоко очень вкусное. Я пью и знаю, что я пью натуральное молоко. Сейчас у нас, слава Всевышнему, молоко есть натуральное, яички есть куриные натуральные, огурчики, зелень, лук и чеснок тоже большой можно уже употреблять. Клубники, малины созревают, редиску едим. Созревают уже смородины. Вот все в деревне. Если работаешь, все свое. А если не работаешь, то и в деревне своего ничего нет. Как потопаешь, говорится, так и полопаешь. Ну что я хочу сказать сегодня? Я хочу поздравить свою старшенькую дочь с днем рождения. Желаю тебе, самое главное, здоровья. Я знаю, что ты у меня сильная. Все у вас будет хорошо, благополучие в семье, много радостных дней, чтобы вы с своей семьей жили долго и счастливо, чтобы дети вас только радовали, чтобы зять поскорее поправился. Все-таки он тебе опора. Без мужа в хозяйстве очень плохо. Берегите друг друга, любите друг друга, радуйтесь. Радуйтесь, что жизнь продолжается, все у вас хорошо, свой дом, как вы желали, как вы старались, вы мне молодцы. Я радуюсь, горжусь вами, что у меня такие прекрасные дети. Самое главное, построили дом, заселились. Что дети радуют вас. Да сегодня мне немножко грустновато.
И с другой стороны, я радуюсь. Были очень грустные, тяжелые моменты, воспоминания, боли, переживания. Вы молодцы у меня, вы не сломались. Я надеюсь, что вы дальше продолжите в таком красивом доме своей мечты. Да может еще лучше. Будьте счастливы. Берегите друг друга, берегите своих детей. Мы еще с вами по телефону поговорим. Может, еще в скором времени увидимся. Об этом никто не знает, когда мы увидимся. Конечно, вы меня приглашаете увидеть дом. Как бы я ни хотела приехать к вам, у меня пока не получается. Вы сами видите. У меня сестра. Да она прописана здесь, пока у меня временно. Она должна жить только у меня. Она никуда не должна в течение 3 месяцев выезжать. Разве что вот город туда и обратно. На лечение. Есть такой закон. Давайте, мои милые, уважаемые подписчики, зрители моего канала, пожелаем Ивановым переезд на юг, здоровья, удачи, семейного благополучия и много-много счастливых дней. Да и вам я, мои хорошие, желаю всем самое главное здоровья, берегите себя. Идет пандемия, не знаю, каких только уже сортов нет, разные микробы, бактерии. У нас начался масочный режим, и вы тоже берегите себя, не болейте. Желаю вам всего хорошего. Я с вами прощаюсь. Всем пока-пока. До следующих встреч.